бесспорно вам необходим. Передумать даже не пытайтесь. Я сделаю для вас камин, вы его видом теплым наслаждаетесь. Устройте вечер, пледик каберне, и на огонь красивый посмотрите, и вспомните с улыбкой обо мне. Огонь из пара оцените. А он согреет вас не один год, кто знает, может быть, и даже вечность. Я поздравляю вас, всех благ вам пусть везет, а счастье обретает бесконечность.